Сама Pictures представляет. Ну что вы там возитесь? Долго еще? Если меня гладкокожий. Скоро они сломают дверь. Жди. Снизу ничего интересного. Снизу. Я смотрю все сам. Завтра. Я надеюсь, вы там ничего не сломали. Ладно, приступаем к поискам. А что мы ищем вообще? По наберу по объявлению. Мы ищем все, что может иметь научную ценность. Артефакты, книги, справочники, различные записи и так далее и тому. А там в углу не то, что мы ищем. Посмотрим. Ты читать умеешь, Шек? Умею, но не очень. Держи. Судя по всему, это дневник. Почитай нам перед сном. А что такое дневник? Неважно, читай. Приветствую, читатель. Не знаю, где ты нашел этот дневник и при каких обстоятельствах ты его читаешь. Я надеюсь, ты сейчас в безопасности. У тебя есть еда, дом. Нет, это не может уже так продолжаться. Что они сделают с кислым? Сопля, заткнись. И так тошно. Они будут его пытать, отпиливать им рога, издеваться. А если они засунут ему бутылку в... Сопля, если ты сейчас же не перестанешь ныть, я тебе очко на глаз натяну. На самом деле он прав. На кой хрен вы вообще полезли на землю этих фанатиков? А кислого вообще на каторгу отправят. А ведь он мне еще должен 300 катов за ту посиделку в баре. Тихо, дайте подумать. Да что тут думать? Идти нам некуда. Нас уже все знают и все ненавидят. Даже на болотах. Максимум, что нас ждет, это пару месяцев грабежей, а дальше присоединимся к кислому. Да, в лучшем случае.
если мы уйдем? Куда, сопля? Все крупные фракции нехило заплатят за наши головы. Так уйдем на юг или на запад. Там нас никогда не найдут союзные города или святоши. Сопля, ты с ума сошел? Кто-то из вас двоих вообще знает, что там находится? Ну вот. И что мы будем там делать? Куда идти? Сопля так-то дело говорит. Тут нам уже ничего хорошего не светит. Завтра же начинаем подготовку и уходим отсюда. Так, стоп. А кислый? А что кислый? Он уже на пути возрождения, ему конец. Нет, я без него никуда не пойду. Ты с ума сошел? Ты его хочешь оттуда вытащить? Мы бежать собрались, а ты нас в самое логово зверя тянешь. Друзей бросать я не собираюсь. Я хоть вас и терпеть не могу, но бросать на произвол судьбы не стал бы. Даже сопле бы помог. А вообще, если хотите идти, то идите. Но без меня. Он прав, Череп. Кислый наш друг. К тому же сильнее, чем мечник из нас. Ладно, вы правы. Что-нибудь придумаем. Если уж подыхать, то давайте вместе подохнем. Ой, вах, какие мы красноречивы. Все, заткнитесь. Идите спать, нас ждет тяжелая неделя. Привет, я рассказчик. Хотя, вообще-то, это не моя работа. Просто эти двое бездарности. И теперь, нравится вам это или нет, мне придется вытягивать их историю. Следующее же утро началось с предложения Ржавого по вызволению Кислого из плена. И оно заключалось в лобовой атаке? Ну и дебил. Ага. А еще быстро получили, быстро откисли. Херня. Нас слишком мало. Ну если не нравится план, то предлагай. А то все время споришь тут. Ты болтай поменьше. Пока ты трых спокойно. Я думал. План кожаный удар. Мы находимся где-то здесь. А южнее от нас расположена деревня Гранит. Там мы и позаимствуем немного еды и снаряги у местных жителей. Уже к вечеру братва спокойно добралась до деревни. 3 шагающих по дороге зеленоземца не вызвали ни малейших подозрений у местных. Знали бы они, что совсем скоро и хлеб, саке и даже трусы окажутся в руках 3 ублюдков. План был до безумия прост. Череп и Ржавый отвлекали работяг. А Сопля, как самый проворный, проникал в дом, не оставляя следов. Так, Сопля, слушай. Тебе нужно собрать все, что может пригодиться в дороге. Еда, вода, инструменты, материалы. Бери все, что не приколочено. А если не заметит, что я ворую? Сопля, тебе 10 лет, что ли? Ну, придумай что-нибудь. Поздоровайся с человеком, узнай, как дела. Главное, не пались. Художественный фильм.
украли. Так, поздоровайся и вали. Все, пошел. Добрый вечер. Привет, ты недавно Пацаны так отвечают. Ну типа мать, ну чем смог, помог. А, А картошку типа ты того. уже как-нибудь сама посадишь. Ну ты дал чертыла, бля, в натуре, я отвечаю. С таким грузом за спиной сопля не мог продолжать свои дела, поэтому было решено раскидать все по рюкзакам и повторить эту операцию снова. В этот раз он был не единственным человеком в здании, и поэтому приходилось действовать очень аккуратно. И все шло гладко до одного момента. Говорят, после этого сопля начал заикаться. И только тогда, когда рюкзаки были заполнены, а местные уже начали с подозрением поглядывать на новоприбывших, было принято решение давать по тапкам. Михалыч, это что за придурки? Черт, эти ребята точно не прошли бы отбор в церковный хор. Сраные ворюги. Да я бы им ребра помял бы. Что думаешь? Да что я нажал, блять, выключайся. Эй, Бля. ага, вот так. А что касается этой истории, я бы не стал их судить. Они же такие же люди, как и мы. В таком же злобном мире. Ты их что, оправдываешь? Нет, им самое место на плахе. Но когда приходит голод и страх, человек перестает скрывать свои сущности и... Блять! Первая часть плана черепа сработала. Удалось разжиться ценными материалами, водой, одеждой и запасами еды на неделю. А вот про вторую часть пускай он сам расскажет. Что там дальше, череп? Дальше. Дальше пиздец. Нам нужно найти и снять форму с 3 солдат Святой Нации. Что, блядь? Да, план и вправду безумный. Но кто знает, может быть, это единственный шанс попасть в Возрождение. Хотя... Нет, не единственный. Впрочем, локация нашлась быстро. Огромная стена на границе Святой Нации. Охраны столько, что можно со счета сбиться. Что ж, пора узнать, насколько хороших план.
убрать бы его отсюда. Убирай. А чё это я должен? Я вам плачу. Убирай. Справедливо. Мне вот интересно, справятся ли они со старшим паладином? Каким паладином? Они еще разные бывают. Я смотрю, ты вообще ничего не знаешь. Ну, слушай. Итак, воины света. Старшие паладины — это серьезные ребята, высокопоставленные офицеры. Водят за собой армии, патрули. И даже участвуют в охране самого лорда Феникса. Кстати, лорда Феникса охраняют не только они. Их там целый зоопарк. Стражи Пламени, Инквизиторы и даже... и прочая фауна, которая обитает в городах Святой Нации. Так, а что там у наших бедолаг? Get your ass down from here now, boy! And you too! У них получилось. Ну, а теперь наша изрядно потрепанная ватага возвращается назад. После нападения патрулей стало в разы больше, и приходилось обходить дороги и тракты. Нужно было найти место для лагеря. И такое нашлось. Под какими-то обломками какой-то доисторической техники. Непонятно. И вот, казалось бы, все готово, но оставалось еще одно очень важное дело. Сопля, как самый проворный и незаметный, отправляется на разведку. Его задача выяснить количество входов и выходов из лагеря, количество и качество охраны, а также любая другая информация, которая поможет им в их деле. Действовать следовало очень аккуратно, поскольку его поимка означала провал всей операции.
Лагерь был такой огромный, а охраны патрулей так много, что Сопле пришлось потратить всю ночь на его исследование. Не та дверь, кажется. Тут их тоже до хрена. Сопле пора было возвращаться. Времени и так потрачено слишком много. Нужно было как можно скорее донести все пацанам. Фух, пацаны, короче. Ну, вроде это все. Собирайтесь. Оставив при себе только самое необходимое, группа была готова. Права на ошибку нет. Наши в скобочках герои приближаются к воротам. Еще шаг и назад дороги не будет. Череп уверенно крикнул. «Хайль Феникс! Кто из вас старший? Мы пришли по приказу самого инквизитора Сета. Нужно забрать одного из заключенных». Здравия желаю, товарищ старший паладин. Старший караула, он... Инквизитор Сета? Мы не ожидали кого-то из таких, как вы. Не задавай лишних вопросов, солдат, или у тебя и твоих придурков будут проблемы. Простите, товарищ старший паладин. Проходите, пожалуйста. Сразу в лагерь. Мы не будем мешать. Попасть внутрь удалось. Местные часовые даже не думали перечить человеку в форме офицера. Страх перед властью оказался сильнее здравого смысла. Однако расслабляться было рано. В любой момент кто-то мог задать лишний вопрос, или, что хуже, узнать них чужаков и поднять тревогу. «Солдат, нам нужно пройти». Товарищ старший паладин, мост сейчас очень ветхий. Проход через него сейчас опасен. Лагерю резали финансирование, сами понимаете. «Не получится, говоришь? Ну и как нам попасть в лагерь?» Товарищ старший паладин, вы можете обойти лагерь с другой стороны. Там есть второй вход. Я сообщу постам о вашем прибытии. «Ясно. Но если твои коллеги нас задержат еще хоть на минуту...» Прошу простить. Задержек не будет. Охранник у моста даже не стал задавать лишних вопросов. Вместо этого он махнул рукой, указывая в сторону. Проходите там, через другой вход. Видимо, он либо знал что-то, либо просто не хотел лишних проблем. В любом случае, это сыграло нашим на руку. Нам сообщили о вас, проходите. Ну ты актер, Череп. Заткнись. Парни, я хрен знает, что делать, но двигаемся дальше по плану. Вы молчите, а я продолжаю нести всякую хрень. Они точно что-то заподозрили. Не теряем время. Внезапно для всех Череп подошел к одной из привязанных пленниц. Мне нужно найти одного Шека, здесь, в лагере. Пошел нахер, сын экрана. Так, слушай, ты поможешь мне, я помогу тебе. Что насчет того, что эти оковы ослабнут? Боже мой, это же крематорий. В каком из домов? Да, точно. За мной. Судя по словам той пленницы, Кислый был в одном из этих бараков. Вот только в каком? Сначала было решено проверить первые два.
Ой, да ну нахер, я надеюсь, ты сделал потише. Мы ищем одного из заключенных. Здоровый буйный шаг. Где он находится? Ты либо слепой, либо тупой. Отвечай, собака. Перед тобой старший по званию. Ну это он... 65 плюс еще. Ты что, вообще тупой? Ну он там в одном из домов, он выше. Пожалуйста, он третий дом справа, второй корпус. Блять, понаберут дефективным. Хотя такая работа как раз для тебя, придурок. Тем временем лагерь начинал просыпаться. В воздухе зазвучали первые удары кирок, хриплые крики и религиозные нравоучения фанатиков-надзирателей. День начинался, и вместе с ним новая порция страданий для всех, кто был заперт за этими стенами. Неправильно, ёбаные волки! Шарокали, шарокали! Здравия желаю. Мне вас доложили, точнее я слышал. Шек громила наверху. Кислый был найден. Исхудавший, покрытый побоями, но по-прежнему крепкий. Ни лишних слов, ни эмоций, только тяжелый взгляд. Сопля молча открыл клетку и снял оковы. На лице Шека отразилась странная смесь эмоций. Недоумение, радость, усталость и затаённая холодная ярость. Ты как, брат? Не ел с тех пор, как меня сюда кинули. Ладно, осталось немного, пошли. Так, ладно, парни, у нас почти все получилось. Соберитесь. Беспокойтесь, я тоже очкую невероятно. Все, за мной. До свидания. Забрав Кислого, Ватага теперь уже в полном составе направилась к выходу. Лагерь напоминал муравейник. Всюду суета, лязг инструментов, тяжелый ритм труда. Да, повелитель. Готов вкалывать. Погода выдалась безжалостной. Солнце нещадно пекло, раскаляя тяжелые доспехи и превращая воздух в дрожащую мареву. Но даже среди всей этой суматохи охранники и заключенные бросали на странных гостей настороженные, подозрительные взгляды. А мысли героев были поглощены лишь одним. Хоть бы не раскрыли. Подходя к воротам и сдерживая собственный страх, герои оказались свидетелями удивительной перепалки стражников. И громкие голоса эхом разносились по лагерю, смешиваясь с тревожными звуками работы и суеты вокруг. Блять, трахнуть бы кого. Ты чего там пиздишь? Отсоси. Это что, бля, за тухлый базар? Что, сука, пизды захотелось? Я тебя урою, гондон ты гнилой. Я тебя в жопу выебу, педрила. Ёбаный ты кусок дерьма, блять. Ну ты попал. Вот она, свобода. Всего шаг, и миссия будет выполнена. Стойте! Вы кто такие? Сука. Я старший паладин. У нас есть приказ забрать заключенного. И я не должен объяснять вам свои действия. Но я не получал никаких распоряжений. Где ваши документы, где письмо с приказом? Куда вы так спешите? У тебя будут большие проблемы, часовой. У вас нету документов и письма с приказом. К тому же, вы одеты не по уставу. К тому же каждый офицер должен четко ориентироваться в воинских званиях и иерархиях. Слово паладина часовой. Последний раз спрашиваю. Какой жалкий вид, вы только посмотрите.